Друзья, в этом видео я вам покажу, как в квартире на плите в самой обычной кастрюле можно приготовить настоящие копченые продукты. Рекомендую это видео посмотреть всем, кто уже коптил в кастрюле, а также тем, кто только собирается это делать, поскольку я вам расскажу не только о нюансах двух способов копчения свиной грудинки – варено-копченым и горячего копчения, но и раскрою некоторые секреты, а также отвечу на некоторые вопросы, которые возникают у многих скептиков технологии кастрюльного копчения. Расскажу вам об одном секретном ингредиенте, благодаря которому я осуществляю фильтрацию дыма непосредственно в самой кастрюле. Итак, поехали! В качестве основного исходного ингредиента можно использовать как охлажденное, так и замороженное сырье. Если вы используете замороженное мясо, то его необходимо предварительно разморозить на верхней полке холодильника. Дальше мясо мы промываем и взвешиваем, для того, чтобы правильно рассчитать количество ингредиентов для посола. Солить мясо я буду одинаково, как для варено-копченого, так и для горячего копчения, мокрым посолом. Для посола я использую только два ингредиента – это соль и сахар. Соль рекомендую использовать обычную каменную или морскую, но крупную. Крупную рекомендую использовать лишь потому, что в нее не добавляют антислеживающий агент, или как ее называют, добавка Е535 или Е536, которые накапливаются в организме и могут провоцировать онкологические заболевания. Количество воды для посола рекомендую использовать в пропорции 1 к 1, то есть если у вас мясо 1 кг, то используйте 1 литр воды, что составляет примерно 1 кг. Из общего веса мяса и воды, то есть вес мяса плюс вес воды, мы и рассчитываем необходимое количество ингредиентов. На 1 кг общего веса мяса и воды я беру 26 грамм соли и 5 грамм сахара. Добавление сахара приводит к улучшению вкуса продукта, смягчению его солености, увеличению устойчивости окраски соленых продуктов и способствует жизнедеятельности молочно-кислых бактерий. Вследствие этого pH рассола сохраняется на уровне неблагоприятном для развития гнилостных микроорганизмов. Соль и сахар засыпаем в воду. Воду доводим до кипения, остужаем до комнатной температуры и заливаем рассолом мясо. Многие говорят, что воду кипятить нет необходимости. Однако я воду всегда кипячу. Это я делаю для того, чтобы, во-первых, соль и сахар хорошо растворились в воде, а во-вторых, чтобы полностью обеззаразить воду от каких-либо возможных микроорганизмов. Заливая продукт рассолом, очень важно, чтобы вода полностью закрывала продукт. Добавлять в рассол какие-либо специи просто бессмысленно, поскольку копчение полностью нивелирует вкус специй. Я солю мясо 72 часа. Время посола я рассчитываю исходя из толщины куска, крепости рассола и температуры, при которой будет солиться мясо. Время проникновения соли в мясо примерно составляет полсантиметра в сутки. Во время засолки рекомендую раз в сутки переворачивать мясо и перемешивать рассол. Через 72 часа достаем мясо из холодильника, сливаем рассол и промываем мясо под холодной проточной водой. Для приготовления варено-копченой грудинки ее необходимо сначала отварить. Это я буду делать на пару. В кастрюлю укладываю металлическое неразъемное кольцо для выпечки, на него ставлю подставку под горячее, заливаю воды так, чтобы она не касалась подставки, на которой будет лежать мясо. На подставку укладываю мясо, кастрюлю закрываю и ставлю на плиту. Готовность мяса я буду контролировать обычным кулинарным термометром, который я втыкаю в толщу мяса через отверстие в крышке. Если у вашей крышки отверстие уже, чем диаметр щупа у термометра, то вы можете открутить ручку крышки. Она, как правило, откручивается очень легко, и в отверстие от ручки вставить термометр, так как отверстие для крепления ручки гораздо шире. Когда я буду готовить грудинку другим способом, горячим копчением, я вам покажу, как я использую термометр в отверстии, где крепится ручка. Я использую специальный ниппель для термометров, который обеспечивает герметичность и удобство использования. На 54-й минуте температура внутри куска достигла 65 градусов. Этой температуры вполне достаточно для того, чтобы мясо было безопасным для употребления и оставалось достаточно сочным. Выключаю нагрев, но крышку не открываю, а даю кастрюле остыть примерно в течение часа вместе с продуктом. После выключения нагрева температура внутри куска у меня поднялась почти до 74 градусов.
Когда продукт полностью остынет, его необходимо обвязать. Я обвязываю обычной льняной бечевкой. Обвязка нужна для того, чтобы, во-первых, было проще сушить продукт перед копчением, а во-вторых, в процессе копчения, нагрева, бечевка не дает куску расширяться и сохраняет его форму. В принципе, можно было обвязать продукт еще перед его варкой. Это как кому угодно. Далее продукт необходимо подсушить. Этап сушки очень важный для получения хорошего результата при копчении. Сушим продукт до появления легкой сухой корочки на поверхности продукта. Я сушу примерно в течение 4 часов. Время сушки зависит от температуры в помещении, в котором вы сушите. Если вы хотите ускорить процесс сушки, то для этого используйте обычный бытовой вентилятор. Вентилятор также спасает от мух, которые могут быть в помещении. Когда продукт подсох, берем щепу для копчения. Я использую щепу ольхи, поскольку она, на мой взгляд, наиболее универсальная и подходит для копчения практически всех продуктов. Щепу я не увлажняю. Для копчения необходимо всего лишь 12 грамм щепы или 3 небольших горсти. Этого количества вполне достаточно для получения очень хорошего результата. Далее берем обычную пищевую фольгу, на блестящую сторону фольги выкладываем щепу, распределяем щепу равномерно по всей поверхности фольги, накрываем щепу вторым слоем фольги, загибаем края фольги так, чтобы у нас получился своеобразный конверт. Этот конверт укладываем плотно в кастрюлю, так, чтобы по периметру у нас был небольшой бортик. Этот конверт из фольги у нас выполняет две функции. Он служит, во-первых, как дымогенератор, а во-вторых, выполняет функцию жиросборника. В верхнем слое фольги обычной зубочисткой делаем проколы. На фольгу сверху высыпаю 2 горсти специального ингредиента. Это фильтрующий элемент, о котором подробнее я расскажу, когда буду коптить второй кусок горячим копчением. Сверху ставлю подставку. В данном случае в качестве подставки я использую подставку для пароварки, которая продается на любом маркетплейсе. На подставку выкладываем продукт. Очень важно, чтобы продукт не соприкасался со стенками кастрюли. В моем случае продукт соприкасается со стенками кастрюли. Далее я вам покажу, почему очень важно, чтобы продукт не соприкасался со стенками кастрюли. Ставим кастрюлю на плиту и включаем максимальный нагрев. Отверстие в крышке я закрою обычной палочкой с подсушей. Это я делаю лишь для того, чтобы дыма из кастрюли выходило меньше, но это делать не обязательно, поскольку дым из кастрюли практически не выходит. Если приглядеться, то вы увидите в кастрюле небольшое задымление. Это как раз происходит из-за того, что стенки кастрюли сильно нагрелись. При этом продукт соприкасается со стенками кастрюли, что приводит к тому, что продукт на стенках кастрюли начинает подгорать. При этом именно запах горелого жира имеет очень неприятный и стойкий аромат, в отличие от приятного аромата дыма тлеющей щепы. В случае приготовления продукта варено-копченым способом это не так сильно страшно, поскольку сильный нагрев кастрюли осуществляется примерно около 5-6 минут. Но если коптить мясо или рыбу классическим горячим копчением, то жир, который горит на стенках кастрюли, негативно сказывается на органолептических свойствах продукта. Когда мы будем коптить второй кусок классическим горячим копчением, я вам покажу, как нехитрым способом сделать так, чтобы продукт, который соприкасался со стенками кастрюли, не горел. За счет того, что я использую фильтрующий элемент, дым образуется примерно на 5-й минуте. В других случаях, когда я не использовал фильтрующий элемент, у меня дым начинал образовываться примерно на 3-й минуте с начала нагрева. При этом дым не такой плотный и не такой желтый, как если коптить без фильтрующего элемента, а также дым быстрее адсорбируется. Благодаря тому, что высокий нагрев осуществляется всего лишь 5-6 минут, и за это время продукт не нагревается до такой температуры, чтобы с него стал капать активно жир, а также благодаря уникальным свойствам фольги, жир и сок, который будет стекать с продукта в процессе приготовления на фольгу, не горит. Я выключаю нагрев примерно на 6-й минуте, когда дым уже стал достаточно плотным. Можно также ориентироваться на момент, когда из-под ободка крышки начнет выходить дым. Тогда можно выключать нагрев. На этом, по сути, процесс копчения закончен. Когда мы выключили нагрев, кастрюлю не открываем, а даем ей остыть вместе с продуктом в течение как минимум 30 минут, а лучше дождаться полного остывания кастрюли. Я специально поставил термометр для того, чтобы вы видели, что после выключения нагрева температура внутри кастрюли растет, и процесс приготовления все еще продолжается при температуре около 90 градусов. При этом нагрев полностью отсутствует.
Когда мы будем с вами коптить второй кусок классическим горячим способом, я вам расскажу, почему копчение в кастрюле гораздо предпочтительнее любого другого классического способа копчения. Вот такая красота у нас получилась. Дым лег равномерно, цвет продукта насыщенный, красивый, никакой черноты. Мясо обладает насыщенным и приятным ароматом. Кастрюля в целом не пострадала. На стенке как раз вы можете видеть, как подгорел жир. Но это я вам сделал специально, чтобы показать, как делать не надо. А на втором куске я вам покажу, как сделать так, чтобы продукт не подгорал, даже если он касается стенок кастрюли. Видно, что наш секретный ингредиент поменял цвет. Он адсорбировал все смолы и очистил дым от многих примесей. При этом мы получили отличную органолептику продукта. Конечно же, продукт мы сразу после копчения не едим, оставим его на проветривание, или правильнее сказать, на выдержку, в прохладное место, не менее чем на 12 часов. Я ставлю в холодильник. При этом нет разницы, накрывать продукт крышкой или нет, поскольку в течение этих 12 часов процесс копчения все еще продолжается. Дым теперь проникает в структуру продукта, насыщая его. Второй кусок мяса горячим копчением мы закоптим с вами в следующем видео. И в следующем видео я вам расскажу о своем секретном ингредиенте, которым я фильтрую дым. До встречи, друзья!